Журналісти, присутні гості на сьогоднішній нашій прес-конференції. Наш інформаційний майдан як громадське об'єднання продовжує боротьбу за інформаційну безпеку в нашій державі. На жаль, ми продовжуємо фіксувати і виносити на суспільну оцінку факти, факти. З державної зради факти злочинної діяльності, яка відбувається в нас в державних підприємствах і, на жаль, в органах влади. На жаль, ми вимушені констатувати, що на сьогоднішній день, крім зовнішнього фронту з російським агресором, у нас є внутрішній фронт з сепаратистами і з бандитами, які засіли у владних кріслах і зсередини знищують нашу державу. Ця робота російськими спецслужбами проводилась давно, майже весь час незалежності України, а, зокрема, передусім за часів Януковича, всі ми знаємо, що в усі сфери, в усі суттєво важливі для держави структури були заведені агенти російського ФСБ російських спецслужб. Які здійснюють підривну діяльність, знищуючи національну безпеку нашої держави, знищуючи ті підприємства, які відповідають і за інформаційну безпеку, і за енергетичну безпеку нашої країни. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб повідомити громадськість, правоохоронні органи, керівництво нашої держави про те, що фактично вскрилася. Я би так сказав е, злочинне угрупування, яке пов'язано е, з міждержавними, е, не міждержавними, міжгалузевими, між е, відомчими зв'язками. Тобто е, ми сьогодні будемо говорити про оборотні в погонах, ми будемо говорити про сепаратистів і зрадників в уряді. Сьогодні з нами. Е, Відома правозахисниця, адвокат, лідер інформаційного майдану Марина Помазанова і голова проспілки концерну РРТ, теж лідер інформаційного майдану Юрій Босий. Я хочу передати слово Марині Помазанові, яка розкаже про ну, вапіючі факти, але які чітко нам показують. Всю э, цепочку, всю, э, всю картину, яка э, складається з різних людей, з різних людей, які чинять злочини проти нашої держави. Всім добрий день. Ну Павел пообіцяв, що я все розкажу, все ми тут, звісно, і заночували, поэтому я постараюся покорочити. Собственно, мерзость фактов, с освещением которых мы к вам сегодня обращаемся, заключается как раз в том, что они для сегодняшней Украины стали совершенно обыденными. Самое большое зло как раз заключается в том, что тем, что я сейчас скажу, наверное, удивить сегодня, удивить или озадачить уже никого нельзя. Потому что водораздел противостояния олигархических кланов и простых граждан Украины сегодня, к сожалению, проходит по линии исполнения законов в Украине. Собственно, в части обязательности их применения для каждого гражданина Украины. По сути, людям объявлена война. Война, которая призвана не просто поставить простых людей на колени но раз и навсегда объяснить им, что законы пишутся для нас, и обязательны они только для нас, для обычных людей. Для людей кланов вопросы, которые возникают к ним со стороны закона, решаются деньгами или обмен ресурсом. Деньгами кланов и обмен ресурсом кланов. Я сейчас приведу пример, где прекрасно видно, как отмазывает от закона преступников клан Яценюка. Итак, около 9 утра, 18 сентября этого 2015 года, в помещении государственного стратегического предприятия, концерн РРТ, концерн Молния радиозвезд это Тулобаченной Украины, по адресу Дорогожицкая 10 в городе Киеве начался обыск. Обыск начался в рамках уголовного производства, которое зарегистрировано и следствие по нему началось в июне прошлого, не этого, а прошлого года. Я даже не могу вам на сегодня назвать точную цифру жалоб на бездеятельность следственных органов для того, чтобы в результате добрались они до такого замечательного процессуального действия, как обыск. И что же у нас произошло? Значит, обыск, на котором присутствуют три сотрудника службы безопасности Украины, это кроме следователя, двое понятых, как это предусмотрено законом. Естественно, обыск производится по постановлению следственного судьи, то есть вы себе принимаете во внимание как бы, количество задействованных лиц и абсолютно законный порядок проведения следственного действия. И этот обыск, это следственное действие, при том, что у нас задекларировано, что следователи они являются абсолютно независимыми процессуальными фигурами и им никто не имеет права делать никаких указаний особенно при проведении ими следственных действий и во время проведения таких следственных действий обыск прекращается обыск прекращается по телефонному звонку который делает первый заместитель начальника Шевченковского районного управления МВД в городе Киеве соответственно начальник следственного отдела Шумейка Дмитрий Александрович, который приказывает следователю немедленно прекратить следственное действие и без фиксации этого в протоколе покинуть помещение. Свой приказ он объясняет устным распоряжением другого более высокостоящего должностного лица в погонах милиционера это полковник милиции Карпик Сергей Михайлович, который является первым заместителем начальника Главного управления МВД Украины в городе Киеве, соответственно, начальник следственного управления, который в своем телефонном звонке ссылается на то, что это распоряжение поступило с Богомольца 10. Надо ли кому-то объяснять, какое ведомство у нас находится? На всякий случай повторю. Министерство внутренних дел Украины. Итак, просто одним звонком, су под хвост, грубо выражаясь, был отправлен уголовно-процессуальный закон в стране, закон про милицию, Конституция Украины, обязательность исполнения решений и определений судов в Украине. А ради чего? Ради кого? Давайте рассуждать логически. Если руководство концерна РРТ, которое там на сегодня находится, является кристально честными, кристально чистыми людьми, абсолютно ни в чем не виновными, и на концерне не хранятся документы или предметы, подтверждающие преступную деятельность этой группы лиц. Прекрасное следственное действие, которое подтвердит честность этих людей, непричастность их к преступлению. Значит, на самом высоком уровне руководства милиции нашего государства были абсолютно уверены и знали, что и предметы, и документы, которые свидетельствуют о преступной деятельности, и щука Владимира Александровича конкретно, на концерне есть и хранятся. Иначе они напрямую были бы заинтересованы в массе свидетелей произвести этот обыск до конца и подписать пустой протокол, о том, что ничего не найдено, ничего противоправного не хранится, ничего противоправного на концерне не делается и не существует. Так еще раз вернемся к вопросу. А в рамках какого уголовного производства производился обыск? Банальная кража. Вот весь этот сырбор, когда раскаляются телефоны правительственной связи для того, чтобы остановить одного следователя рядового, который решил выполнить закон по делу, которое называется присвоение и растрата средств государственного предприятия с целью получения личной выгоды. То есть есть деньги государственного предприятия, есть квартира на со 32. За эти деньги покупается квартира и переписывается сразу на себя родного. То есть банальная уголовная кража. Статья 191. Хищение. Ради чего было копья ломать? А может быть, этому человеку ему просто нельзя попадать под следствие? потому что мы просто э, ну, в шоке от того, как план Яценюка вот, силами птенцов новой нашей милиции защищает от закона вора. Номер уголовного производства 120-141-001-4050. 49. Это чтобы вы не думали, что я говорю голословно. Для того, чтобы вы понимали, все, что начинается с номера 120, любой номер уголовного производства, говорит о том, что следствие по нему ведет милиция. Все, что начинается с двойки, следствие ведет из двух. То, что начинается с четверки, следствие ведет органы прокуратуры. Так почему нельзя? Почему такая защита выставлена человеку по банальному хищению? А все очень просто. Потому что он является фигурантом. Дело, которое начинается с четверки. 420-141-001-50-188 за статьями 113 и 111 Уголовного кодекса. Я понимаю, что вы не в курсе, вы посмотрите потом. Это ни много ни мало, это диверсия и державная зарада. Значит, это дело было возбуждено еще в начале весны прошлого года, и связано оно с поджогом который произошел в День Победы на концерне РРТ, в связи с чем праздничная трансляция была прервана по всей Украине. Дело номер 220-150-900-48 по статье 110 со значком 2 Уголовного кодекса Украины. Смотримо, що это такое. Фінансування дій, вчинених з метою, насильницьких зміни, чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Возбуждено в отношении руководства государственного стратегического предприятия концерн радіомовлення, радіозв'язку телебачення України, концерн РРТ. И мы уверены, что именно здесь кроется ответ на вопрос. Люди, которые сегодня представлены в кабинете министров Украины, они ничего не делают просто так. Мы с вами в этом на очень многих банальных ситуациях в нашей стране уже убедились. И мы уверены, что затягивание расследования банального уголовного преступления напрямую связано с тем, какая информация может оказаться достоянием общественности, если следствие по делам, связанным с государственными изменой, с финансированием сепаратизма, будет продолжаться, и какие фамилии будут названы руководством концерна РРТ и какие люди сядут рядом с ними на скамью подсудимых. Именно с этой целью, в результате ряда репрессий, которыми сопровождалось обнародование информации о финансировании сепаратизма, сотрудники бухгалтерии, которые эту информацию сделали достоянием общественности, были избиты помощником генерального директора Эрлом Ростиславом Тарасовичем прямо на своих рабочих местах. Уголовное дело по этому факту было открыто 15 августа прошлого года. Там полный стоп. То есть в те дни, когда проводятся и запланированы следователем в результате уже нашего нажима очные ставки, Воспроизведение обстоятельств и места преступления, это следственные действия, сейчас перечисляю. Выясняется, что лицо, которое обвиняется в избиении, оно очень занято. Чем оно занято? В это время оно находится в кабинете у все того же господина Шумника, вместо того, чтобы находиться на следственном действии. План Яценюка объявил, Рейдерство, попытку сотрудников концерна, настоящих патриотов Украины, остановить финансирование трансляции вражеской пропаганды. Значит, для склонных повторять глупости за очевидцем всего на свете Антоном Геращенко, значит, я скажу, чтобы аккуратнее обходили со словом рейдерство. Смотрите в толковые словари. Рейдерство это как минимум смена собственника или смена принадлежности активов предприятия. О какой смене собственника или о каком уводе активов идет речь, если предприятие было, есть, мы очень надеемся, будет государственным стратегическим предприятием 100%, находящимся в собственности государства. Была акция, целью которой было остановить финансирование вражеской трансляции на юге и юго-востоке Украины. Объявлено рейдерство, открыто уголовное дело. Открыто уголовное дело по статье «Препятствование законной хозяйственной деятельности». То есть в данном случае законной хозяйственной деятельностью является как раз именно это финансирование. И такой казус или конфуз, ну, не знаю, какое правильное слово тут подобрать к этому, то есть два дела существуют совершенно параллельно. То есть измена родине и финансирование сепаратизма, то есть вся информация, которую предоставили сотрудники, она подтвердилась, привлечены к ответственности виновные лица, существуют совершенно параллельно с делом против тех, кто этому препятствовал. Что тоже является одним из спорных приемов, к которому прибегают те, кто использует закон как дубину. Значит, э, на сегодня у нас ситуация с разворованием и присвоением средств государственного предприятия снова, видимо, зашла в тупик. Совершают такие противоправные действия, к сожалению, люди в погонах, очень высоких погонах. Я повторю эти фамилии еще раз. Это начальник следствия центрального нашего районного управления Шевченковского, Шумейко Дмитрий Александрович. Непосредственное его руководство ⁇ это начальник следствия города Карпит. Сергей Михайлович, вы же прекрасно понимаете, что как люди, носящие офицерские звания и подчиняющиеся внутреннему дисциплине и распорядку, они не могут и никогда не будут действовать в данном случае, когда к этому привлечено такое внимание, они будут действовать по собственной инициативе. Не будем обманывать, мы не знаем, от кого был звонок с Богомольца 10. Но на него совершенно недвусмысленно сослался карпик Сергей Михайлович. И сложилась ситуация, в которой больше 20 уголовных дел, которые открыты по результатам противоправной деятельности, не расследуются. И, как мы сегодня поняли, и не будут расследоваться если все останется так, как есть на сегодня. Потому что этим преступлением, я не побоюсь этого слова, как юрист, которое произошло 18 сентября, это, собственно, была демонстрация, всем очень ясно дали понять, что пока находится человек, которые продолжают работать, вредить информационной безопасности государством, а поставили его туда в обход конкурсов с нарушением всех правил назначения. И пока он там нужен, он там будет находиться, сколько бы уголовных дел на него не было открыто. И говорит это о том, что есть категория людей, для которых закон не писан. Это в отношении любого из нас могут найти повод и моментально открыть, моментально объявить подозрение, моментально открыть дело и моментально передать его в суд. Нам это в течение последнего месяца было продемонстрировано. Совершенно неоднократно об этих событиях говорят все, не будем здесь мозолить языки. Вот. А те ситуации, которые не выгодны к обнародованию, не выгодны к привлечению к ответственности, они будут гаситься, они будут замалчиваться, они будут топиться. Потому что на страже остается клан клан, который связывает с этими должностями свои интересы, которые имеют далеко идущие виды, к сожалению, вредящие и национальной безопасности нашей страны, и даже просто экономике нашей страны. И пока они у власти, они нам хотят, что для нас не будет закона. Мы можем жаловаться куда угодно, оперировать кому угодно, ситуация не изменится. Заканчивая свое выступление, я хотела бы обратиться с просьбой. Средством массовой информации. Ну, вообще Сначала я хотела, конечно, пожаловаться вам да, на вас. Потом подумала, что Ничего, ничего хорошего надо как-то позитивно. Вот, решила позитивно. Мы говорим... И перечисляем и номера уголовных дел, и их фигурантов, и открыто называем фамилии уже больше года. Уважаемые средства массовой информации. Почему вы по следам наших выступлений никому из этих людей не задали ни одного вопроса, хотя бы для того, чтобы узнать альтернативное мнение, получить какое-то объяснение? Огромна просьба, не останьтесь равнодушными. Пожалуйста, поддержите нас в нашому движении. Хотя мы в любом случае будем двигаться далі. Спасибо. Дякую, Марина. Отже, ми констатуємо той факт, <говорит> що незважаючи на нашу боротьбу, незважаючи на те, що в нас є досягнення, і е, вже позвільняли з посад е, зрадника півнюка, генер, бувшого генерального директора концерну РРТ, голову Дерзпідв'язку Звєрєва, е, який привів за ручку півнюка на роботу. Їх позвільняли. Ми добилися цього, ми добиваємося, щоб позвільняли їх, поплічників, які сьогодні працюють в концерні, які, як і тих людей, тих оборотнів в погонах, я не побоюсь цього слова, які їх кришують сепаратистів і зрадників, е які ганьблять нашу країну. Ми будемо продовжувати це робити. Навіть після багатьох пікетів, які ми робили і під Кабінетом міністрів, і під Шевченківським РОВД, нарешті. Е Прийшли робити, вчиняти слідчі дії. І незважаючи на те, що ну, ми висвітлюємо цю інформацію, все одно ця інформація буде, буде знати громадськість про це.